регионе начались работы по ремонту автомобильных дорог общего пользования местного значения. Они организованы в рамках реализации целевой программы развития транспортной системы Ханты-Мансийского автономного округа Югры на 2011-2013 годы. Право на ведение ремонта по итогам состоявшегося аукциона предоставлено Мегионскому обществу с ограниченной ответственностью «Нефтеспецстрой». Сумма контракта составляет более 46 миллионов рублей. Средства на эти цели выделены из бюджета автономного округа при поддержке фракции «Единой России» в законодательном собрании Югры. Этой суммы должно хватить на ремонт асфальтового покрытия на улицах 50 лет Октября, Заречной, Кузьмина, Ленина, Нефтяников, Норкина, Пионерской, Советской, Транспортной, а также переулка Западный. По сведениям муниципального казенного учреждения «Капитальное строительство», также в летний-осенний период планируется привести в порядок дорожное полотно нефтепаркового проезда на территории города. Улиц Гагарина, Ленина, пересечение улиц Советской, Льва Толстого в поселке Высокий. На это планируется затратить более 4 миллионов рублей из средств окружного бюджета. Кроме того, по окружной целевой программе «Наш дом» во исполнение задачи повышения эффективности управления и содержания общего имущества многоквартирных домов предусмотрены денежные средства в размере 14 миллионов рублей на ремонт внутриквартальных проездов и ямочный ремонт в 3, 6, 9, 13 и 15 микрорайонах. Деньги в таком объеме поступили впервые в наш муниципалитет. В первую очередь будут отремонтированы дороги, это которые находятся в центре, Ленина, Кузьмина, Нефтяников. Это Нефтяников у нас получается от Заречной до проспекта Победы. То есть тот участок, который хотелось бы как немножечко уширить, так и привести в соответствие.